Всем привет! Так, сегодня я буду разбирать, точнее показывать печку эту китайскую, которую купил, no name. Все, ну в общем, что? Одна крышка, вторая крышка, пластиковая крышка обычная, корпус такой вот. Там вот уже выпало упорчики. Ну, эта крышка тоже отстегивается, передняя часть, но не стала. Так, в общем, достал. Самый-то интерес сама печка. Я уже предварительно маленько подразобрал ее, чтобы поменьше видео было, покороче. Ну, в общем, вот он. Здесь датчик температуры. Вот так вот. Ну, короче, зажимается. А я еще датчик-то вверх ногами поставил. В общем, датчик вот так, петелька так. И все. Так. Вот. Ну, отсюда от плата я отстегнул уже его. Сам датчик вот такой. Ладно, это все ерунда. Так, что у нас интересно. Ну, литье качественное. Вот хочу показать вентилятор печки. Вот там металлические штифты стоят на вентиляторе. А на плате вот здесь датчик холла. Короче, электроника считает обороты. Пристегнул. Хорошо так. Так, сама плата. Погнул датчик маленько. Потом поправлю. Так, сама плата. Черная, блин, ничего не вижу. Может, у меня экран на камере так показывает. Ну, в принципе, более-менее так под лампочки получше. То есть вот такая схема управления. На плату пристегивается датчик перегрева. Потом свечка и моторчик. Так, моторчик. Аккуратненько снять. Ну, винтики я уже тут все покрутил маленько. Динамометрическим ключом я уже проверил момент затяжки сразу.
чтобы потом не гадать, как она затянута. То есть и подписал. То есть вот у меня динамометрический ключ маленький. То есть я вот ньютонами смотрел. Так, в общем, шестигранник на 4 идет. У нас разбирается. То есть моторчик. Сейчас объясним, посмотрим. Блин, прокладка улетела. Так, металлическая прокладка. Моторчик. Так, маркировка моторчика. Вот у него посасывающий патрубок. И вот, когда моторчик крутится, то есть внутри улитка, я так понял, под пластиком. Вот это выходящий поток воздуха создает давление в камере в этой. Так, кстати, вот момент затяжки написал сразу, чтобы не забыть. Так, а вот здесь уже другой момент затяжки. Здесь 5 ньютон. Так, сама горелка. То есть вот топливопровод идет. Сейчас свечку выкручу. Свечка откручивается ключом на 12. Вот. Чтобы кому надо знать. Так. Сама свечка. Выглядит она как графитовый стержень. Резкость. Так. В общем, вот ее маркировка. Маркировка. Сейчас скажу. J08068. То есть последняя цифра это 8. В общем, хотя к ней подходит 2 провода. Странно, конечно. Но выглядит она как просто графитовый стержень. То есть, как она работает, я пока не знаю. Поэтому я ее откладываю в сторону. Так вот. И печечка. Так. Ну, там уже ничего интересного, там просто ребра внутри. Очень простая люмишка, болванка. Так, а вот печка, сама горелка. То есть под крышкой. Ведь
видите, стоят завихрители, ну как у пылесосов. Бензинчик подается здесь. И вот тут интересный момент. Вот эту дырочку. Видите, вот эта дырочка. Вот. Сейчас. В общем, тут не герметично. Похоже, давление воздуха не только идет в саму горелку, но еще воздух заходит через дырку вдоль свечки. То есть создает горючую смесь на старте. Там внутри сетка расположена. Маленькая, тоненькая. Вот неудобно все это. Просто мне сейчас одной рукой вытряхивать эту маленькую сеточку неудобно. Ладно. Так. Ладно, не добыть. Итак, сама горелка. Внутри ничего необычного, как у всех горелок камеры. Завихрители, все. Ну, сейчас вам не видно, но у него здесь полностью по кругу еще одна сетка есть. То есть бензин, когда поступает здесь на сеточку, он еще промокает, сетка по кругу еще сетка есть. То есть воздух заходит через сетку, продувается уже в камеру. Так, где-то вот так вот. Ну, в принципе, что, я вот думаю, как пишут в интернете, разницу между дизельной и бензиновой в объеме топливопровода, то есть в диаметре. То есть на бензиновую, говорит, надо поставить полумиллиметровую проволочку внутрь. Так. Я вот думаю, здесь полмиллиметра. В общем, будем думать. Ну, пока. Всем пока.